Доверие покидает этот свет, щитом прикрывшись и на выход пятясь. Предательство за миллионы лет приобрело несокрушимый статус простого инструмента для проблем решения и спасательного круга. И в результате все не верят всем. И не друзья мы больше друг для друга, и не для кого жертвовать собой нам, проигравшим бой на каждом фронте. Колонна обреченных на убой скрывается в туманном горизонте. Стучит в причал упрямая волна. Как же тверда ее неутомимость. Настойчиво сканирует она в поверхности бетонной уязвимость, чтоб углубить соленой водой края щербинки, тщательно размытой, и просочиться сквозь гранитный слой до сердцевины, некогда сокрытой. И я стучу, порою через боль душевную, за всех живых на свете, вдруг осознав, что значит слово «соль» на этой остывающей планете, через 7-й прошедший миллиард охваченных надеждой на спасение, чей некогда пылающий азарт с годами перетек в пустое тление. И все эти несметные года, каналы прожигая едкой солью, стучится через твердь к огню вода. Не погасить, а выход дать на волю. Но проницают единицы лишь бессонные. А целые народы ж устало спят, и среди них ты спишь, как месячный скукоженный зародыш, смотрящий летаргические сны, где ничего он толком не решает, которого биение волны не радует, а больше раздражает. Не знаю, сколько нужно нам терпеть в работе устремленной и рутинной, пока по каменистой скорлупе пойдут щербинки сеткой паутинной, и, наконец, за миллионы лет прорежет путь соленая водица, в утробе черной вспыхнет мягкий свет, и, наконец, заставит пробудиться. Стучит вода, и бьется в камень стих. И я всегда неотвратимо помню, что несколько оставшихся в живых покинули свои каменоломни, и чтобы не покатился мир назад в небытия пучину ледяную, повиснув на скале, они долбят, до крови волю закусив стальную. Так ради них хотя бы пробудись, прервав по снам ленивое скольжение. И изнутри на кокон навались, хотя бы просто ради уважения к тем, кто, не пожалев затекших плеч, стучит к тебе упорен и бессонен, и кто тебя из камеры извлечь в своем стремлении тверд и непреклонен. Упертых волн в утес и влажный бой ведется по всей линии прибоя. И ты реши, наедине с собой, как стоит дальше поступить с собой. Ведь даже несмотря на адский труд, триллионы мегаджоулей работы тебя не вызволят и не спасут, пока ты сам не осознаешь, кто ты, где твоего пространства ширина, в чем соль твоя, в чем сущность и порода, и какова, по-твоему, цена туманного понятия.